С вами Веселый Апельсин. Сегодня мы поиграем в Among Us. Вот, ребят, завтра выйдет ролик в 2 часа про Brawl Stars. Я буду возвращать эти темы. Вот. И будем... Вот, и будем в них играть. В 2 часа завтра будет про Brawl Stars. Также будет послезавтра выйдет Брайан Аут видео. Про Брайан Аут. Вот, поэтому... будем сегодня поиграем в Among Us. И начинают уже все покидать. Давайте тоже выйдем, потому что очень долго ненавижу таких людей. Хатьфу зайдем. Так, а мы коричневый выберем. Желтый. Желтый. Есть. Вот бананы. Ну и кто мы? Мы члены экипажа, как всегда, в принципе, что? Пускай Веселый Апельсин каждый раз будет играть. Нам-то какое дело? Так, закроем список, потому что неудобно смотреть. Также, ребята, подпишитесь на моего приятеля. Ссылку оставлю на него в описании. Он тоже старается, тоже делает, монтирует. И это красный. Зеленый красавчик. Не понял. Розовый пишет. Но это красный. Ну и кто? Короче, все за красного. Вот. Просто. Да, все за королеву, может, это его приятель красного. Он его слил. Нет, он его не сливал, ну ладно. 2 предателя осталось? Не понял. Я думаю, это черный и красный. Красный-то полюбался, он меня убил. А вот черный, я думаю, что он убил, и там к нему кто-то подошел, он зарепортил. Или нет, не знаю. Я думаю, это красный и черный. А я так не понял, что ты в люк хочешь прыгнуть? Не понял, в люк хочешь прыгнуть? А я не смогу вам... О, тут убили трупик. Тут валяется он, бедный малышек. Ты кушать не хочешь? Бананчика. И кто это? Это синий и красный. Фиолетовый. Он фиолетовый. И... не. Не начинаем. И вот так. Вот. Туф. Так. Вот, ребят. Го-го-го все пишут.
Go пишет. Ну, 8 человек, ну, let's go. О, Серега зашел. Так, 9 человек, мы начинаем. Есть, ребят, мы опять с красным. Красному везет, либо у него 4, либо он... Так, давайте электричество отключим. Блин, мы не отключили. Электро... Сделаем вид, что мы чиним. Ты починил. Ой, черный стоит. Или кто это? Хоть уже кого-то убил. О! Он меня сливает! Зубы даю. Да блин, ребята! Ой, ну все, слили меня, ребят. Меня слили. Просто чисто слили. Даже поиграть нормально не смог. Ну ладно. Забудем это уже. Вот. Ну все, можно, в принципе, начинать. Или он ждет прям 10 человек. Так. Дайте белому. Но у меня белого нету. Ну все, мы начинаем. Мы члены экипажа. Вот. Подтвердите сканирование, ведем, подтверждаем. Вот. Так, я посмотрю, зеленый подтверждается. Давай. Все. Давай. Остановись, я смотрю. Давай, все, пришла сюда, давай. Подтверждай. Мне кажется, это зеленый. Ну, не буду. Экстренный вызов. Так, мне нужно подтвердить. И мы проиграли. Нет, это не зеленый. Ну и ладно, что? Давайте отсюда выйдем. Вот. Давайте, ребят, мы ни разу не создавали свою. Давайте один. Вот так сделаем. И на этом у меня, ребят, будет последняя игра. Вот. И все, наверное. Так, давайте оставим вот это все.
Ну что, нам кто-нибудь заходить будет? Что так много скорости? Давайте изменим скорость. Так, давайте побольше время на голосование. Где-то так. Вот так. Вот так, вот так. О, зашел желтый, желтый зашел. Давайте напишем. О, привет. О, привет. Ой, привет. Нет, нет, не покидай, пожалуйста. Нет. Не надо, не надо. Пока. Пока. Господи. Пока. Ой, ребят, очень много, долго будем, поэтому сейчас зайдем. Так, возьмем зелененький. Последняя игра, как я уже сказал. Вот. Пишем гол. Все, мы начали уже. Нет, ребят, мы члены экипажа. Вот, сейчас вычислим, кто это предатель. Оба. Задание. Свет вырубили, но ничего страшного. Мы сейчас... Задание выполнено. А, теперь освобождать. Все, освободили. Так, сюда. Так. О, фильтр починить. Окей, тихо. Так, здесь ничего. Так, выбрасываю. Надо свидетеля. Свидетеля в студию. Иди сюда, иди, белый. Либо оранжевый. Идите сюда, иди. Ай, нет, это желтый. Либо красный. Желтый. И желтый. И желтые. Это ты! Не надо. Да как? Это желтый, я вам отвечаю. Он же передо мной закрыл дверь и начал, меня, чуть бежал за мной. Он сейчас меня... Желтый. Это желтый. Это желтый, я вам отвечаю.
Вот прям, не знаю. Так, окей, окей. Сейчас окажется, это не розовый. И все. Ты закрыла дверь. Я не понимаю, как они не верят. Блин, надо чинить свет. Идите, чините света. Давайте, давайте, чините свет, чините. Вот. Ай, ну все, ай, ну все, ай, ну все. Да я вам отвечаю, это желтый. Я знаю, это кто это? Да это желтый, я отвечаю, вы достали уже. Честное слово. Если не желтый, то я. Я сейчас... Я просто удивляюсь, как. Просто как. Он передо мной закрыл дверь. Да, он... Ну, вообще, как бы думаю... Потому что, как бы, передо мной закрыл дверь и еще и побежал за мной. Ну да, мы его слили. Да, это он, привет, наверное. Я не понимаю. Это красный. Любаса красный. Тупо красный. Ну, все на этом, ребята, у меня все. С вами был Веселый Апельсин. Всем удачи, всем пока. Всем удачи, всем пока.